Ой! И она выживает. И она выживает. Просто спокойненько так. Ола. Ну, она даже не задымилась. 10 из 10. Следующая машинка у нас это... Ой. Следующая машинка это у нас 4. Выпало 4. Это вот такой вот автомобиль. И начинаем. Так, берем и оба. Все, полетел. И бах. И еще раз. И тут день. Ну, он не загорелся. А нет, загорелся. Ну, за то, что он... За то, что он столько ударов выдержал и не загорелся. Да, давайте 8. Следующий. Итак, следующая машина это вот такая вот машинка. И садимся в нее. И раз. Смотрим. И у нас опять по той же траектории, как у того, помните, джипа. Но это уже 5 можно поставить. Следующая. А сейчас еще одна машина, но она не такая, она похожая, но вот у них переды не похожи вообще от слова совсем. И тоже туда же. Ну, не туда же. Но и бум. Ну, она тоже не выжила, как и та. Все, мне жопа. Братан, мне жопа. Нет, я выжил. Следующая. И сейчас вообще будет жесткий этот. То, что мечтал сделать многие. Это мечтал сделать каждый. Не понял. А вот понял. Теперь. Сейчас музыку. И, кстати, вот различие. Вот. У этой машины какой? Это под номером 3 машина. Вот она. И вот, смотрите, под номером 4. Вот. Вот она. Вот. Вон, видите? Они не похожи. Вот такой обзор получился на... И 1 10 из 10, 8 из 10, 5. Это будет 7. Вот. Получается, смотрите, вот, который идет, смотрите, получается, вот желтенькая. Ну вот танк 10 из 10. Потом идет вот эта голубенькая 6 из 10. Вот это синенькая 5 из 10. Вот этот джип 8, как я говорил, из 10. И это 10 из 10. Всем удачи, всем спасибо, всем пока. Так, это для превьюшечки. Опа.